Один з найвідоміших це, звичайно, випадок пана Оленікова. Йдеться про просто принт. І, власне, він зараз, я сподіваюся, наш слухає на прямому зв'язку з нами. Денис, ви ранку. чуєте нас. Денис. Доброго ранку. Доброго утро, я вас дуже Добре, отже, Денис з Хорватії, та можна так сказати. Да, очень даже так можно сказать, Денис, уже. Денас, а что зараз? Два питання. Що зараз с просто принцесс, который вы мали в Украине? Це перше. Значит, просто принтовского бизнеса в Украине больше нет. Да, мы после известных событий, потому что есть, скажем, экономическая часть их событий, это мое дело, которое я строил, я хочу, чтобы оно. преуспевала Единственная возможность его сохранить была в тех условиях, которые есть остаются в Украине, это реструктуризировать э, таким образом, что Простопринт – это европейская компания, она сегодня зарегистрирована в Европе и в Украине она работает через независимых подрядчиков. Uh -huh. вот. Денисе, тобто, ви фактично один з таких найвідоміших, я би сказати, на вигнанні чи в екзилі українських бізнесменів? Як українському бізнесу, який залишився в Україні, ви ви ж намагаєтеся зараз почати свою якусь справу в Хорваті, я так розумію? Як, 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 як відрізняються умови реєстрації ведення бізнесу, з чим ми зараз стикнулися, будучи якби не резидентом? Ну, знаете, очень хочется сказать огромное спасибо той партии, которую нельзя называть в эфире, да, за те условия, которые созданы в Украине. Но я иронизирую, почему. Потому что в Хорватии работать очень легко после этого. Да? Очень легко работать в, ну, практически в любом государстве Евросоюза, потому что ну, основное преимущество – это то, что условия очень предсказуемые и прозрачные. Да? Поэтому, я и равно как и многие украинские бизнесмены в основном это не олигархи, а малые и средние предприниматели, которые едут сегодня. Ну, я живу в, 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 в нескольких километрах с границы от Словении, недалеко Италия и, в принципе, здесь десятки людей, которые приехали за последний год и которые открывают не там заводы парохода, а рестораны, небольшие производства, гостиницы и так далее. То -то и мы все, все люди, которые на бизнес в Украине которые вынуждены были оставить, продать за нерыночную цену просто на руинах. У каждого своя история. Знаете, большинство из этих историй, примерно там 80%, которые слышат эту историю, в той или иной степени трагичная. Когда бизнес либо забирали под давлением, либо разоряли, и люди продавали последние, то есть квартиры, какие-то автомобили, и приезжали сюда и начинали дело с нуля. Но все сходятся на том, что проблема Украины не столько в плохих законах, потому что законы сами по себе, они не столь плохие, как кажется, а проблема в той, ну, как бы, коррупционной системе, которая не дает возможности использовать даже то хорошее, что в этих законах заложено. Денис, как это выглядит у Хорватии? Вы так само ходите по податковых, купа доведок и всего такого другого? Чи это как-то Вы знаете, мое первое, ну, мой первый шок в позитивном смысле был при посещении местной налоговой, да, когда я ходил получать и ОИП это аналог нашего ИНН. Да? Я себе представил, что бы было, бы, если бы, скажем, какой-нибудь житель Ливана пришел в нашу налоговую получать ИНН. Да? То есть сколько неприятных слов и сколько часов он бы там услышал. У меня это заняло ровно 5 минут. При этом налоговый инспектор чуть ли не за руку вел меня в ближайшее здание, где мне с улыбкой бесплатно сделали там ксерокопию всех документов. Он мне предоставил шаблоны на английском языке и ну, то есть это все заняло ровно 5 минут. И это были только позитивные эмоции. То же самое с регистрацией бизнеса. То есть, вся моя регистрация она закончилась у нотариуса который абсолютно самостоятельно зарегистрировал все и предоставил мне документы за весьма умеренную плату. Но на больш... самый большой ну, как бы культурный шок ты испытываешь, когда ты ищешь помещение, да, и ты понимаешь, насколько все неправильно в этом отношении в Украине. Потому что здесь муниципальные помещения, а, а ведь доступность малометражных муниципальных помещений – это основа для вот малого сервисного бизнеса, ресторанов, гостиниц, химчисток и так далее. Они сдаются таким образом. В витринах вывешивается номер телефона сотрудника городской администрации, и нет того безумного количества посредников, которые занимаются этим в Украине. То есть, если ты видишь свободное помещение, ты звонишь и попадаешь чиновнику в администрацию, который дает тебе чек-лист, Он не принимает рішення, он просто э, моніторить твою заявку на соблюдение неким формальним требованиям. І якщо ці требовання соблюдені по сумі, по бізнесу, по уставним документам, ти автоматично получаєш приміщення. Стоп, стоп, вот стоп, от стоп, этого стоп. приходиш, стоп, стоп, стоп. А як же ж довідка від пожежників? Від довідка від того, що це сейсмо безпечний будинок. Да, и, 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 наверное, вот ты, ты помнишь то количество и от местной рыбохраны, да, как мы здесь уже встречались с одним из коллег. Да, вы смеетесь, это а, а, украинский ресторатор, который еще занимается ресторанным бизнесом, но очень серьезно подумает он приехал сюда присматриваться. И он говорит, что вот у него летняя площадка в 100 метрах от берега, в 100 метрах. И он регулярно там э, носит э, конверты в рыбохрану, потому что рыбохрана находит некие взаимосвязи между бедной рыбкой, которая может заболеть от того, что в 100 метрах находится летняя площадка ресторана. У э, нас Денис Леников был на связку. Мы рады услышать, что в Дениса все наверное, не зле там.